Я буду мчать на своем коне вдоль городских дорог, приминая снег. Я буду мчать на своем коне. Давай! Поднялся поплавок. Давай, давай! Давай! Хрен лысый. Нет, малек. Рыба чуть как-то очень быстро. Так она. Такие уже зрители на мосту появились. Еще. Слушай, я предлагаю поменяться ролями. Думаешь? Да. Есть. Так, ну что, движемся дальше. Зайдет. Так, и у нас снова заправочка. Смена караула произошла. Я осилил на газике 500 километров. Мы с Федором поменялись. Газик меня ушатал, короче. А газон пока прет, ребят. Судя по всему, до Воронежа мы доедем, там заночуем, и завтра будем принимать решение, что будем делать дальше. Двигаться в сторону дома или все-таки куда-то дальше. У самого к чему душа лежит? Я сплю и вижу дом, я тебе скажу. Все, наверное, будет зависеть от того, как мы отдохнем. Восстановимся, не восстановимся, потому что очень тяжело. Очень тяжело. Русские не сдаются. Вы не представляете, какая это комфортная машина. Советую всем погонять на газоне 69-м, а потом снова попробовать Патрик. Потрясающая машина. Вот в таком благодатном месте заканчивается наша сегодняшняя дорога. Мы проехали чуть дальше Воронежа. Насколько? 550 километров мы проехали. Плюс 100 еще от дома Да, плюс до М4. до М4 стоит. То есть 650 километров за 20 часов. Да. И из них я за 500 километров полностью в ауте. А Фед еще держится за последнюю сотню. Делаем подкачку перед дорогой. Ну вот, прошел 550 километров, давление в норме в одном колесе. Тоже 0,2. Друзья, все, погнали на встречу приключениям. Обгон совершен. Как настроение? Отлично.
Да, Море нас ждет. море ждет, а уже даже прям бриз морской обдувает наш. Южный ветер. Класс, класс. Смотри, Володь, еще раз, что там? Температура на 95 остановилась и держится. Вроде все в норме, нормально идет. I'll be back. Телочки, держись! Вот это у нас природка, да? Что, может, за природку, честно? Давай, запевай! Широка страна моя родная, много мне весов полетит. Я такой другой страны не знаю. Так, а это не означает то, что мы выиграли, а ГАЗ-69 проиграл? Смотри, 666. Так, ребят, ГАЗик-69 остановился возле отметки 660 километров от Москвы. 166. Вот как после этого не верить в приметы, или там, не знаю, или в цифры? Сейчас посмотрим. Сейчас машина проедет, когда будет хотя бы в коридорчик вылезти. Вот, где-то 700 Экстремальненько. Я сам в шоке. Что у нас, значит, случилось, Федь? Так, у нас забился фильтр тонкой очистки. Мы его поменяли. Видно, в баке за столько времени собралась грязь, и она быстро забивает. Мы когда выехали, не поменяли его, но вот сейчас мы заменили Да, его. машину-то мы готовили, но Да. так получилось, что, естественно, в бак мы не заглядывали. Ну, Да. И получается так, что, видимо, в баке там какая-то грязь, ну, смотри, машина. Снег я буду мчать на своем коне вдоль городских дорог. Приминая снег, я буду мчать на своем коне. Вдоль городских дорог, приминая снег, я буду мчать на своем коне. Вдоль городских дорог, приминая снег, я буду мчать на своем коне. Воздух подкинуть? Конечно. Погнали. Вот получается участок трассы. Нету ни заправок, ни пит-стопов. И мы все чаще и чаще видим картину, что машины стоят у обочины, ломаются. Вы видите вообще, что происходит? Мы сейчас до сотки доедем. Все тормозит. Это просто жесть. Газик сотку вкладывает. Здорово. Здорово. Аккуратнее. Первый раз официантом работаю вообще-то. Ой, спасибо вам огромное. Я помогаю. Если надо просто помочь, жалко мы его. поможем. Мы тоже поможем. Да, мы не гордые, мы можем. Ради бога. Так, кому борщ? Вам борщ, по-моему. Не, мне больше. Да, Да. нам соляночку. Ой, как вкусненько все. Спасибо большое. Держитесь, мужики.
Как настрой, мужики? Вов, как настрой? Превосходно. Вот. А ты сам-то как? Может, до Владивостока? Там холодно. Я-то отдохнул за сегодняшний день, пока Федор вел. Завтра готов как бы этот бой. А вчера все, как я говорю, внутренние органы как на ниточке все болтались. Нет, я сам уже привык. Вот сегодня у меня, вчера мне сложновато было как бы привыкать. Знаешь, когда у тебя руки на руле и на педалях, это вот тряска, она больше передается, чем пассажиру, допустим. Да? Потому что у тебя как бы... Но пассажиру всегда страшнее. Особенно обгон. Ну, это тем, кто боится. Не, А остальным, всем, бро. Вот. Ребят, мы сейчас будем ужинать, нам сейчас до конца все принесут, и мы обязательно вас пригласим. Потому что сегодня, наконец-то, посмотрите, нормальная посуда в нормальном заведении, никакого пластика. Мы обязательно вас пригласим к ужину. Написал интересный комментарий, когда про подсос мы писали, что выдвигать там. Чувак пишет. На подсосе полстраны двигается, так что все норм. Да. Соляночка. Итак, мы начинаем, ребят, ужинать. И вас, как обычно, приглашаем с собой. Друзья, всем путешествий, приключений и, конечно же, будьте здоровы. Зынь. Прям Вкусный? Очень. Очень. Мы вот прям вчера Так, ужинали. Очень вкусно. Это это две ваше. котлетки. тефтельки ваша. Ой, спасибо, ой, А спасибо. вот это двойной порция. Давайте по центру, братцы, У нас как бы жизнь блогера. Да? Да, и мы Все, приятного аппетита, приятного отдыха вам. Спасибо вам огромное. Спасибо. Так, всем доброе утро. Наше утро начинается с яишенки, кофе и шоколадки Милка с печеньками. Все, всем доброго и приятного аппетита. Итак, мы покидаем базу отдыха Дилижан и двигаемся дальше. Километров посади, братан. Да? Продолжаем путь. Кто бы знал, я честно в шоке. Да я тоже не ожидал. Ну, как-то так. Река Северный Донец. Широкая. Город Каменск-Шахтинск. По факту он у нас на этой скорости есть литров 20, около того. Деньги у нас уже на исходе, мы не думали, что мы так далеко уедем. У меня он продул глаз, заплывает. У Ярика ухо. У меня ухо, да, вот здесь прям шар такой. Федя пока что живой. Так, ну у Феди тренировки на мотоцикле, потому что его так просто не опыт возьмешь. на Б. Я уже давно не гонял, да. Ну, с той заправки мы 18 литров слушали. Проехали 100 километров. Да? Ну, может, 100 с чем-то проехали. Литров 15 кушали. Да больше. Больше.
заправиться. До Ростова примерно 40 километров. Жара плюс 28-29. Ребзя, как настрой? Настрой боевой. 40 километров до Ростова. Дальше будем принимать решение. В Ростове однозначно остановимся. Федя хочет посмотреть себе новый байк. Он стоит почему-то именно в Ростове, совершенно случайно. Совершенно случайно. Вот. А дальше будем принимать решение, двигаться дальше или нет. Осмотрим весь газон в Ростове. Прикинем, как мы себя чувствуем. У меня вон глаз уже ячмень выскакивает. Это в первый день, когда мы с Яром ночью ехали, продул глаз. Так что будем принимать решение дальше. Ты тебя как с силами, как с настроем? Отлично вообще. Да. Готов вперед. А как насчет искупаться? С удовольствием. С удовольствием. Вообще с удовольствием. Будем пытаться найти сейчас съезд к речке. И будем нырять. Все, до скорой встречи. Так, поменялись мы с Федей пока местами. Сейчас едем, съехали вдоль речки. Сейчас будем пытаться найти съезд к ней, чтобы пообедать, ну и провести осмотр машин. Ну и может быть удочку забросить. Ребят, мы все-таки как бы типа из города вырвали. Да. Так, ставим так, чтобы можно было подлезть удобно. Типа ямки такой, природный. Так, остановились мы тут рыбку половить, но походу нам не дадут местные жители. Офигенно. Итак, где-то под Ростовом, ребят. Размочили баранки. Попробуем забросить. Ловись, рыбка большая и маленькая. С бензином каждый дурак разожгет. А вот без бензина. Братан, я костровой был 10 лет, поэтому... С клубничкой. Нагоняем аппетит. Откручиваю заливную пробку раздатки. Кого? Раздатка. А мы ее проверяли перед выходом, да? Мы все меняли везде масло. И вот спустя 1000 километров сейчас смотрим, что у нас там. Ну вот я скажу, что не потекло ничего с заливной. Будем доливать. Видно, маслица подвыгнала. Заодно посмотрим, сколько не хватает масла. О, смотри, какое мне черное. Ребят, машина старая, поэтому проверяем все тщательно. Оп. Все нормально. Все хорошо. Сейчас мы приоткроем их чуть-чуть, чтобы они жахнули. На костерчик поставим, подогреем. Оп. Вот такой у нас будет обед. Чаечек греется. Да, чаечек греется. Красота, да и только. Пока ребята занимались здесь обедом, меняли масло, я ловил рыбу. Рыбалка была неудачной, прямо скажем, но зато пообедаем нормально сейчас. Добро пожаловать к столу. Запеченная тушеночка, макарошки.
Чаек. Чаечек горячий, аккуратно. Да пусть пока заваривается. Как тушеночка на костре? Обалденно. Особенно вот сачок вот этот вот. Растопившийся. Жир весь растопился. Да, мясо чисто. Бульончик. Походники. От Бога. Так, кстати, к чаечку у нас сушеные бананы. Все, так нужно. По фэншую. Да. Так, а я с сахарочком буду. Федь, ты прикусочку или как? Не, я Тут баранку. А я с сахарком буду. А здесь можно останавливаться? Что-то написано. Да, друзья, мы добрались. Мы Ростову-на-Дону. Судя по всему, будем двигаться дальше. Но мы уже в Ростове. Да, надо искать ночлег, а дальше думать, что делать дальше. Приезжаемся, Напоминаю, двигаемся дальше, ищем место. вся информация онлайн у нас в Инстаграме. Подписывайтесь. Ермак Тим. Чем? В поисках ночлега. Ну, здесь развернуться можно вроде. Да? Я не знаю, смотри. Вот по этим улочкам мы вчера разъезжали. Не могли найти Поворот нужный. дядю Вову. Но здесь и днем можно заблудиться, если честно. Остановились около таблички Батайск. Вот. Гостили у Фединых родственников. Зашли в комментарии с утра. Мы вчера спрашивали, стоит ли нам разворачиваться или стоит ехать дальше. В комментариях один комментарий. Только вперед. Едьте, мужики, вперед. Ну мы так и сделаем. Подъезжаем к нашему любимому местечку, где очень вкусно и сытно кормят. Вот, для Инстаграм. Ярик снимает на Ютубе, я для Инстаграм. Все, прибыли в нашу любимую кафешечку по дороге на Северный Кавказ. Хорошо. Очень вкусно. Я его в прошлом году уже опробовал. Наши герои опять кушают. Да, это мы любим. Яишенка из домашнего яйца. Харчо. Лепешечка. Вот, пошла.
на посту в Кущевской станице, на Цукеровой балке. Все этот пост знают как такой суровый довольно-таки. Иногда тут и машины разбирают. Вот он сам пост. Подошли ребята, поспрашивали, как что, куда едем. Ну, как пожелали счастливого пути, отпустили, в общем. Вот. Так что едем дальше. Вы окажетесь у нас в блоге. Смотрите себя на канале Ермак Нурдос. Из канистры. Давай еще нальем. Ну вот, Ребзя, делай добро. Вот. Станица Кущевская. Ох, ребята, путешествуйте, не сидите никогда на месте. Есть возможность, срывайтесь в путешествие. Согласен? 100%. Ребзя, 4-е сутки в пути. И вот осталось около 80 километров до моря. Мы очень близко. Что скажешь, Петь? Ну, отлично, скоро будем купаться. И вы обязательно с нами. Итак, у нас очередная остановка, дозаправка. Ребята, вон, разделись, едут уже полуголые. И, соответственно, что они тут делают? Охлоняются. Жарко пацанам, уже едут по торс голые. Ну что, как оно? Привет, Ребзя. Всем привет. Как? Свежо? Жарко? Хорошо? Прям да. Ждем В моря. машине жарко, здесь свежо? Да? Ребят, до моря нам осталось... В какую мы станицу едем? Должанский. До Должанской нам осталось 50 верст. 50, да? И следующие кадры, наверное, уже будут, ребят, когда... Кстати, да, газон не оставляет равнодушных. Люди подходят, смотрят. Ну вот. И, да, и следующая остановка, ребят, уже будет колесами в море, наверное. Но если ничего красивого до этого не будет, то уже встретимся с вами на море. Вот оно! Вот оно! Оу! Да ну нафиг! Вот оно! Дамы и господа, мы приехали! Что будет дальше? Никому не известно, даже нам. Как, Володь? Как? Где мы? У меня слов нет. Это невозможно, бро. Но мы на море с газоном. Азовское море, ребят. Кто бы мог подумать. То, что начиналось как авантюра, в общем, мы не думали, что мы доберемся дальше Воронежа, то есть 500 километров, а от дома у нас 600 где-то. Превратилось в какой-то настоящий пробег, и мы уже, ребят, на Азове. И нам не так далеко до Черного моря, и не знаю, сейчас мы будем вставать на ночлег, осматривать машины. Здравствуйте. Здрасте. И, возможно, пойдем до Черного моря. Герой пробега. Покажи героя пробега. Нет, это не ты герой пробега, это газон герой пробега. Море, ребят. Ну а теперь иди в море, помочи пяточки. Обязательно. Блин, как красиво.
Мы уже находимся в Ейске. Доехал газон до Ейска у нас уже. Мы тоже не сдаемся. Вот. Что хотел сказать-то? Что хотел сказать? Перед станицей Должанской сменились мы с Федей. Я зашел в море, намочил штанишки, теперь еду сушусь в кабриолете у нас. Вот. Ну а это есть. Смотрите, наблюдайте. Красивый, кстати, станица, наверное, только. Как станица была образована. Наверное. Вот, красивый город на берегу Азова. И мы продолжаем свое путешествие. Ребята. До Должанска, ребят, 30 километров нам осталось. Что там делает Вова? Тук-тук. Кто там? Кто там? Хотел сказать 100 грамм, но... О, югом пахнет. Должанская. Достигли Должанской. Сейчас будем устраиваться на ночлег и ужинать. Ужинать обязательно и спать. И спать.